Смотри, как она плавает. Да, она отличный пловец. Она плавает, как утка в воде. О, у меня идея. Надо сделать дождь. Сделать дождь, но как? Из шланга. Посмотри, Лили, я тоже плаваю, как утка. Уже иду. И я тоже, совсем как рыба в воде. Моя золотая рыбка, может, она поплавает с нами? Твоя рыбка такая славная. Это Марис, он отличный пловец. Берегись, к нам плывет Марис. Плыви, золотая рыбка. Давай, Марис, вылезай к нам. Смотри, какой он быстрый. О! Куда он делся? Кажется, за тобой. Да, вот он. Ой, нет, он уже рядом с тобой, Тро-тро. А теперь? А где-то за тобой. Нет, я не вижу. Он исчез. Как странно. Тро-тро, Лили, пить чай. Пойдем чай пить. А как же море, золотая рыбка? Может, он сидит под уткой? А, ты видела? Он еще и летает. Это летучая рыба. Но знаешь что, Тро-тро? В аквариуме ему лучше. Да, это же его домик. Тро-тро, пора домой. У нас был бег в мешках. Я победил. Я лучший. Да, милый, ты победил. А теперь вылезай из мешка. Я не хочу. Это счастливый мешок. Папа, я выиграл. Смотри, как я прыгаю. Тро-тро, хватит. Ты же можешь упасть. Не волнуйся, папа, я не упаду. Ну, как хочешь. Только поиграй у себя, пока я здесь готовлю. Хорошо, ладно. Осторожно, Тро-тро. Дэдди, я победил. Ура, ура. Во что бы поиграть? Ой, мешок упал. Тогда нет, лучше поиграю в мяч. Ой, в мяч тоже не получится. Придумал, я устрою бег в мешках. О, видел бы ты его, он скакал как маленький слоненок. Тро-тро, Тро-тро, брось свой мешок, ужин готов. Иду. Ты будешь есть в нем? Да, смотри. Ой. Вот и все, папа, я сел. Ну, все, мой попрыгунчик, ешь свой ужин и отправляйся в ванну. Да, мама.
Тро-тро, скорее иди в ванную, вода теплая. А вот я и здесь, я здесь. О, нет, Тро-тро, ты не будешь мыться в мешке. Никогда. Но это же мой счастливый мешок. Я не могу без него. В мешке ты в ванну не полезешь, Тро-тро. Иначе он промокнет. Я придумал, мама. Видишь, мама, Тедди следит за моим мешком. Ты что, будешь спать в мешке, Тро-тро? Да, а можно, мама, мне спать в нем? Ладно, ложись в нем спать, но только сегодня. Спасибо, мама. Ла-ла-ла-ла-ла. Какой странный камень. Тук-тук-тук. О! Черепашка. А? Не убегай, черепашка. Мама, мама, смотри, это черепашка. Ой, спряталась в домик. Но она настоящая, с головой и с ножками. Ух ты, малыш Тро-тро. Принеси-ка ей салат с кухни. Мы сейчас покормим ее. Эй, черепашка, выходи! Не бойся, я совсем не страшный. Здорово! Стой! Черепашка не очень быстрая. Пойдем. Давай погуляем. Что ты делаешь, Тро-тро? Я гуляю с черепашкой. Я ее сам нашел. Она милая, но она не очень быстрая. Это потому, что она носит свой дом. Это же тяжело. Я ей помогу. Давай, клади ее сзади, Лили. Моя черепашка самая быстрая. Ну как, нравится? Так слишком быстро, Тро-тро! Ой, она спряталась в домик. Ау, черепашка. Тук-тук-тук, ты дома? Может, мама знает, что делать? Мама, черепашка спряталась и не вылезает. Может быть, она хочет побыть одна, Тро-тро? Положи ее в травку и поиграй во что-нибудь еще. Шелли, Шелли, ты где? А, вот ты где, Шелли. Моя. Ой, она моя. Утром она сбежала, и я ее искала. Му-му. Спасибо, что нашел мою Шелли, Тро-тро. Черепашка Зои, черепашка Зои, черепашка Зои. Мама, она поцеловала меня за черепашку. Ты меня разбудила, птичка. Ты нехорошая. Мама, мама. Привет, малыш Тро-тро. Как спалось? А где мама? Мама на работе. Давай одевайся и приходи завтракать. Тедди, ты где? Папа, папа.
Тедди пропал. Посмотри под одеялом. Чё ты прячешься, нехороший? Лежи один, будешь знать. Нехороший. Ты сделал какао, как у мамы? Не волнуйся, мама мне все объяснила. Попробуй, Тру-Тру. Чашка горячая. Подуй, и все остынет. Нет, лучше я пока поиграю. Мой замок. Папа! Папа! Он сломался. О, Тру-Тру, знаешь, почему он сломался? Потому что ты не выспался, и тебе нужно в кровать. Слушай, Тедди, птичка поет так красиво. Глупые носки, они разные. Эй, где ты прячешься, носок? Вот он. Привет, папочка. Муа. Пойду пить какао. Ой. Папина какао вкусное, даже холодное. Ну что, малыш Тру-Тру, больше не ворчишь? Нет. И скоро ты увидишь суперзамок, который построил выспавшийся Тру-Тру. Доброе утро, мистер почтальон. У меня посылка для Тру-Тру. Посылка для меня. Скорей, дай мне, мама. Это от бабушки. Интересно, что там. О, мама, это змей. Я всегда хотел такой. Бабушка очень умная, она догадалась. Давай, мой змей, пора летать. Ну вот, что ты не летаешь? Папа, воздушный змей не летает. А ты пробовал поймать ветер? А, чтобы змей летал, нужен ветер? Конечно, да. Пойдем, я тебе покажу. Давай, беги, Тру-Тру, беги. Тяни веревку. Вот да, так. Мой змей летит. Если ты потянешь, он будет двигаться. А если увидишь, что он падает, нужно побежать, чтобы он летел дальше. Скорее беги! Не отпускай веревку! Сюда и сюда! Ой, красивый змей, Тру-Тру! Да, очень. Мне прислала его бабушка. Ой! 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 Ничего страшного. На, Лили, беги против ветра. А когда я скажу, отпускай. Беги, Лили, отпускай. Да! Да! Молодец наш змей. Ой. О, он слишком высоко. Позову папу.
скорее, скорее. О? О! Ура! Ура! Спасибо, папа. Поможешь запустить его? Ветер стих, Тру-Тру. Лучше иди поиграй с Лили дома. Да, сейчас я позову Тру-Тру. Тру-Тру, тебе звонит бабушка. Алло, бабушка, спасибо за змея, он замечательный. Только уж в следующий раз пришли к нему чуть-чуть ветра. Я кое-что придумал, это будет домик. Секретный домик, Тру-Тру. Сейчас мы с Тедди все здесь обустроим. Ля-ля-ля-ля-ля. Здесь здорово, правда ведь, Тедди? Лучший домик. Ты внутри, Тру-Тру? Да, видела мой домик, Лили. Он такой милый. В нем, наверное, так весело. Можно мне к вам? Ни в коем случае. Он и для двоих мал, а с тобой нас трое. Очень жаль. Пойду искать другой домик. Этот домик большой. Привет, сосед! Привет, соседка! Твой домик славный, но я люблю свой. Наш дом меньше, зато у него весело, правда, Тедди? Тедди, ты где? Ай, ой, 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 мой домик, он сломался. Приходи в мой, если хочешь, он большой. У меня идея. Помоги мне, Лили. Посмотри, Лили, так домик еще красивее. Молодец, Тру-Тру. Смотри, в нем даже есть вход. Пойдем, Тедди. В этом домике хватит места всем. Что это, папа? Я навел порядок в кладовке. Все это нужно выбросить. Посмотрим, что здесь такое. О, уточка! Когда-то я играл в нее. Ты вся грязная. Вот и все. Теперь пойдем погуляем. Побежали, кряквочка.
Я что-то придумал. Кря-кря! Кря-кря! Ух ты! Кто же это в нашем садике? Мама думает, что это настоящая утка. Ой, славная уточка. Ой, ты нашел свою кряквочку. Кря-кря! Кря-кря! Ой, у нас будет прекрасный замок. Кря-кря! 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 Кря! Ты что, утка, Тро-тро? Кря-кря! Не умеешь говорить? Кря-кря! Вот послушай. Кря-кря! Давайте играть в оркестр. Давайте. Привет, птичка, ты поешь нашу песню. Теперь нам нужно поклониться. Играл оркестр друзей Тро-Тро. Пришел с рынка. Привет, папа. Привет, Тро-Тро. Дай я понесу. О, нет, малыш Тро-Тро, корзинка слишком тяжелая. А вот с этим ты наверняка справишься. Ой, леденец. Спасибо, папа. Но только после обеда, Тро-Тро. Вот, это тебе. О, спасибо. Какой запах. Ты такой милый. О, мама очень рада. Опа. У меня есть идея. Что если подарить Зое букет? Она будет так же рада, как мама. Надо найти для Зои красивые цветы. О, вот один. Эй, ромашечка, ты будешь лучше в моем букете. Как пахнет. Еще красивый мак для букета. Ух ты, это листочек. Да-да, тебя я тоже возьму. Ой, Лили забыла совочек. Он тоже красивый. Возьму-ка я его тоже. Чтобы еще добавить в букет. Так-так. Да. Щетка отлично подойдет. О, вот это для пыли. Я знаю, как сделать мой букет еще больше. Извини, Тедди, но это очень важно. Вот и все. Самый красивый букет. А, чем бы его связать? Посмотрим здесь. Нет, слишком большое. Нет, это тоже. Это некрасивое. Чудно! Вот так! Зоя будет очень рада. Привет, Зои. Привет, Тро-Тро. А что ты прячешь за спиной?
Зоя, это тебе. А, это мне. Какой красивый букет, Тро-Тро. Я сохраню его на всю жизнь. Спасибо большое. А, единец, ты тоже будешь хранить всю жизнь?